Ты за кого будешь голосовать? Когда последний раз ты смотрел порнофильм? А мы с ними же делаем. Это еще в два раза легче, чем они с нами это делают. И он начал меня реально дышать. У нас, если ты там игру выдал, тебе будут ставить еще 3-4 игры, потому что знают, что ты можешь. Всем привет! Сегодняшний наш герой это Александр Караваев, но так вышло, что это даже не его машина. Конечно. <laughs> а сегодня машинами джаву. Никита Каменюк. Никита, конечно. помогай, помогай да. Да, нам. Ну, Никита во всем всегда помогает, всем, всей команде, да. Итак, у нас до тебя Блиц. Да. Погнали, привезешь нас по Запорожью. Хорошо. Какая должна машина? Комфортная. И своя желанная, да? Ну, конечно, своя. Американский рэп или российский? Российский больше слушаю, но американский тоже нравится. Именно. Твій улюблений репер? Оксимирон. Чому? Ну, не только он один. И есть ще Гуф-баста, но Гуф уже как можно сказать. Ушел Баста до сих пор еще на топе. Ну а последнее время я очень слушаю Оксимирон. на последние годы два. Мне нравится смысл его текста. він? Да ну, он про, там про свою жизнь, в принципе, много рассказывает, да и так. И мне именно нравится, что там есть очень много слов таких, которых я первый раз вообще в жизни слышал. И мне интересно зайти в интернет и почитать, о чем они вообще, эти слова. То есть такие с, глубоким смыслом. Ты дивишься Versus баттла? Конечно. Расскажи, какие тебе наибольше зашел? Uh, самое большее, uh... Ну, Оксимирон, когда был с СТ, да, точно. С Джонни Бум когда он... Ну и там есть еще гнойный такой он был, тоже когда он там с Рики Ф, тоже очень сильные они два. Как бы был в Versus Battle с футболистов, и ты взял бы участь, сколько ты выкликал на дуэль? Кого бы? Первым. Ярмолу. И Коноп. Заднабы? Да думаешь, что нет. Нет. Ты подписан на Лигу Смеху Инстаграм. Да, Ты да, видишься? Конечно. Все выпуски. Ну, последние года два-три. Первый сезон, честно, пропустил. Я как-то не обратил на это внимание, А потом со второго, третьего и вот четвертый все смотрел почти все выпуски. То есть многие команды знаю. Улюблена команда? Загорецка. Загорецка? Да. Знаешь? Загорецка еще, еще Стояновка. Вот. Стояновка тоже очень молодцы. Квартал чи Comedy Club? Сейчас квартал уже. Больше. Ну, раньше я очень стоял тоже Club, но квартал сейчас вышел на хороший уровень. То есть мне нравится, как они делают. Зеленский у президент. Красунчик. Да молодец, а почему нет. Я думаю, нам нужно что-то свежее разбавить. Как вот есть в футбольных командах, новые игроки добавляют или новые тренеров, то точно так же и нам надо в политике что-то новое. Ты за кого будешь голосовать? Да еще даже не определился, ну, честно. Плюс-минус. Зараз на данный момент, как бы треба было. Наибольших кто-то симпатизует. Да я не увлекался, но ну, из всех знаю, только вот, ну, так, положить... Если взять просто по положительным эмоциям, то Зеленский. Но обидно будет за него, если... Ну, когда все идут там в президенты или еще что-то, то начинает один негатив нести, то... У него образ в данный момент очень хорошего такого и человека, и, и комика. А как только сказал, что идет президент, и много грязи полилось. Зачем это делать? То есть, непонятно. Как бы Александр Караваев вошел в политику президента, какие бы в тебя слоган? <laughs> даже не знаю. На процветание страны, стабильная экономика. <laughs> Что-то в таком смысле. Да, конечно. Почему у тебя было еще 35 постей в Инстаграм? Я не люблю это. Я даже не хотел в Инстаграме регистрироваться, честно можно сказать, ну не заставили, а порекомендовали, сказали, что это необходимо, когда перешел в Фенербахче. Менеджер? Ну и не только, там, в принципе, все говорили, и в клубе, и агент говорил, что ну, это необходимо, потому что это популярность, тем более в Турции, там же, только приходишь в Инстаграм, тебе сразу там по 100-200 тысяч подписчиков. Сколько тебе удалось, ну, когда перешел, так получилось, что у меня не было Инстаграма. Я начал создавать, но это еще никто не знал, что это официальный. Много фейковых страниц появлялось, и на каждых там по 10, по 20 тысяч. Но потом, когда мне там, я так понял, сделали синюю галочку, это как официально, то уже начали добавляться. И за день было самое большое 20 тысяч добавилось за примерно 3 дня, а за день было что около 10 за первый день. Ты подписанный на Нави и киберспортсменов. Ох, конечно. Ты фанат кибера? Очень. Я вот даже сейчас было, смотрел, была трансляция на днях в Инстаграме. Коваленко приходил к, к Симплу. Сейчас лучший игрок, я считаю, Нави. Да, он приходил, он с ним играл, то есть он с ними общается <как> хорошо. И я даже следил, когда они только начинали, в девятом году, в десятом, когда у них был пик. Очень сильные команды, там старый состав до сих пор еще этот Зевс играет и Эдвард. Они тогда были очень сильные, просто весь мир выносили в Counter-Strike. В 1.6 и в 1.5 еще даже. Киберспорт в компьютер компьютерные игры заважают футболистам? Считаю, нет. Наоборот, даже как-то им. Ну, сейчас, тем более, такое поколение молодое, смотришь, только все. Игры, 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 игры. То есть он даже с Никитой, когда было разговаривали. Он говорит, разговариваешь одни, одни игры на уме. Игры, вот что-то поиграть, соньки, компьютеры и все такое. FIFA или Counter-Strike? Counter-Strike, конечно. Я в футбол вообще не играю. Вот... Э... Еще у в этом слабкий рейтинг? Да я даже не... Ну, я играл, если честно, еще в общежитии, когда мы жили в Шахт... В, Шах... в, Дуб... в этом, в Академии Шахтера, в общежитии. Там у ребят были то Sony PlayStation 1 еще серия, потом Sony PlayStation 2, когда еще был Winning Eleven когда еще Роберто Карлос, блин, сетки рвал. В тот еще играл. Все, потом. Это Бабангида там? И... Да, Бабангида, когда брал мяч и бежал через все поле. Там... По-моему, да. тебя футболисты только и знают после этой игры. Да, да. И то есть, ну, mm -hmm. ты больше не играл особо в футбол. Ну, не знаю, мне вообще не нравится, не люблю. Какое найкраще для тебя место в Украине? А, для меня. Ну, для меня род... родной мой город. Я вырос, мне всегда тянет туда Херсон. То есть я бы не сказал бы, что да, он там какой-то красивый или что. Ну, для меня это родина, я там вырос, меня всегда туда тянет. Хочется. А так очень нравится. Вот был во Львове. Да, Львов такой красивый город. Улюбленный актор. Mm -hmm. Mm -hmm. Роберт Дауни младший. Фильм? Э -э Железный человек и мстители с его участием. И Шерлок Холмс. Очень mm -hmm. мне нравится с ним. А еще один актер мне нравится Камбербатч, тоже Шерлоком Холмсом. А твои, герои Шерлок Холмс. Да, мне вот просто я посмотрел фильм, потом посмотрел сериал, и мне просто, ну, как они эту тему раскручивают, у каждого свои версии. Есть и английская версия, и американская есть версия, там совсем с другим актером тоже хорошо играет. Не знаю, мне очень нравилось. Когда последний раз ты даешься порнофильм? Ой, это давно уже, не помню. Может, год назад, может, полтора. В каком фильме хотел бы сыграть? Роль и жанр? Шерлок? Да я себя актером не вижу. Я, наверное, ну, мне тяжело это будет даваться, мне кажется. Но все равно. Ну да, Шерлока как бы сыграл. Не, не Шерлока, я сыграл бы в комиксах. Потому что это все не по-настоящему, это все выдумано. А там я бы сыграл, б, да. я сыграл да. Какого героя? Это... Железного Человека бы не сыграл, он там сильно очень много у него всяких ролей. Я знаю какого-нибудь Халка. Халка? А что, он там бегает, прыгает и дерется все, что ну, еще? Ну, все, там. как про тебя футболиста. Улюбленный сериал. Шерлок Холмс, английская версия с Камбербачем. А, Breaking Bad. Вот это, во все тяжкие. И, ну, Игра престолов. Вот, я просто ее начал смотреть из-за того, что мне просто все уши прожужжал тот же Макс Малаш. Он меня так восхвалял его, такой классный, такой супер. Ладно, посмотрю. Оправдал ожидания, но не там не на 100%, как он не рисовал. Потому что когда те, кто-то рисует и образ, ты думаешь, ну там просто должно так зайти. А оно не заходило ну не настолько сильно, да, сам сам смысл и вся вот это как придумали, очень понравилось, что все сезоны там все время все новое, все классно и тоже я не спорю, что я сейчас жду последний вот этот сезон, который там будет. А, ты сказал, что любишь Дана Брауна и все эти книги про всесветнюю там змову и так да. далее. Как Як ты уважаешь, взагалі є всесвітня змова? Да, я думаю, да. Как це приблизно виглядає? Ну что это вот так вот все скрыто, что этого. Ну, никто не знает и подбор туда ведут, не знаю, как-то определенно людей, наверное, выбирают, следят за ними, смотрят их смысл жизни, понимают вообще их мировоззрение и потом, может быть, как-то им делают предложение, чтобы вступить в такую, как бы, ну там, грубо говоря, секту. Ну, это черные силы или светлые силы? Хочу верить, что это все-таки светлые силы, что они там борются за справедливость и все такое. Но не исключаю, что есть вероятность, что там и черные силы тоже присутствуют. Наибильше ризыкованной куда ты забыл у житти. Самый большой риск. Откуда реально страшно было? Когда прыгнул спасать человека Вау. в воду, да. Я запомнил этот момент. Потом, ну как-то так случилось, человек вроде умел плавать, я его знал, но мы как бы особо не общались, просто мы знали, потому что я ходил на футбольную секцию в США, и он тоже ходил, но на два года старше был. А мы, у нас есть, получается, гидропарк там в Херсоне, где я вырос, и такой длинный мост метров на 200, на, нет, даже на, на, 300, наверное, метров такой, ну, невысокий, ну, метров, наверное, 10. Как по центру стояла старая баржа, сделали из него мост еще, и мы прыгали, где возможно было в воду там ничего такого не было но он прыгнул и как-то у него или не знаю что или свело или что и он не смог э -э, плавать он начал э -э, тонуть а я уже получается прыгнул и проплыл и я вижу что он э -э, ну не справляется я начал к нему подплывать я наверное смотрю глубина большая что он не достанет до дна никак чтобы там даже толкнуться я к нему подплываю и он начинает меня -то топить. Ну, я сколько раз слышал, что когда тонущие люди, у них же паника, они не знаю, они хотят вхвататься за все. И он начал меня реально душить. Я, они... я ему говорю, ты просто возьми за меня, начинаем ему объяснять. Но я понимаю, что ему это не слышно. Я как-то начал уже гребсти там и под водой, потому что я понимал, что он у меня по-любому будет под воду нырять. Ну и получилось, что я его, когда уже стал на ноги, и он уже стал на ноги, тогда уже. А так был страх очень сильный такой, что. Могли бы вдвоем. Уже ну, опыта не было. Первый раз такое. Но ну, сработал какой-то инстинкт, что надо. Найбольший страх перед футбольным матчем? Когда такой мандраж был, прям взводило ноги. Сильно когда было. Ну, когда первый матч выходил за сборную, я понимал, что там я как бы вроде в общей обойме, но... Это ну, ты не основной игрок, то есть ты как бы может дают там шансы, авансы какие-то. И ты вот понимаешь, что ты не основной, но тебе каждый раз надо все время доказывать, доказывать, ты понимаешь, что у тебя нет права на ошибку. И вот и было такое постоянное. Но потом, когда чувствуешь особенно поддержку команды, а когда еще чувствуешь поддержку тренера, то есть все это уходит. Плюс первый матч тоже зазарю. То есть, Ну, всегда, в основном, это первые матчи где-то в, э, в новом клубе или новом этапе. Ты когда-нибудь ставил в букмекерских компаниях? Да, было. Мы в, в Академии, когда были, пацанами молодыми. Плюс По 3 гривны ставили на экспрессики на несколько матчей. И? Да, конечно, минус. Я помню, я э, ставил в общей сложности. Это 4 ставки. Одна из них сыграла, три нет. Ну, это там за месяц, mm -hmm. допустим. Я понял, что это гиблое дело не надо этим заниматься. Еще крутише. Вуса Рафаилова, чизаческа Никиты Каменюки. Это даже не знаю. Никита Каменюка, потому что, я так, если понимаю, то Сергей Васильевич давно имидж не менял, у нее усы уже давно, а у Никиты, я когда увидел его прическу в молодости, там даже лет 8 назад, 7, то есть у него были длинные, роскошные волосы такие. Он показывал фотки, когда он э, женился со своей супругой Анастасией. У нее такие, он в костюме такой, джентльмен, волосы вот такие длинные. А еще что-то на плоечках это все было, да, ты что? А сейчас такой же мужик, высина такая. В 2018 году ты сыграл наибольшее количество за сборную Украины. Да, Среди всех футболистов. Да. Поясни, чего я очень удивлен. Я тоже был удивлен. Еще -то... ну я так потом проанализировал, да, что я в основном много матчей играл, меня постоянно ставили и были моменты, когда не было вообще правых защитников, то есть и я играл постоянно. То есть я чувствовал это доверие постоянно от тренера, и для меня, конечно, это очень приятно. Шкодуешь, что зараз не играешь основным правым захисником в шахтаре? На ну, жалеть нечего. У меня шансов не было. То есть, если бы у меня был шанс, я его бы упустил. Бы. Понятное дело, бы я жалел. А так о чем жалеть? Значит, я всегда говорил: Ну, то есть, никогда не подходил по уровню. Может, по стилю игры не подхожу, может, ну, не нравлюсь. То есть, ну, это такое это футбольная жизнь. Чему украинские футболисты тотально валятся в Европе, в европейских чемпионатах? Я все равно буду больше склонен к тому, что, э, скорее всего, это ну, как-то ну, именно, именно к украинским футболистам относится, но ну, я думаю, что... Ну, потому что, если посмотришь, там приезжают э, с Африки футболисты, или европейцы, или из других стран, там, с той же, там, сербы, хорваты, то есть, ну, к ним совсем по-другому отношение, то есть, их покупают за большие деньги в них верят, то есть, не знаю, может то, что это как бы э, они с Евросоюза, им легче, а мы нет еще, то есть, и, там, тяжело весь. Ну, то, еще Ярмоленко и Коноплянка не заиграли в Европе, ты бы сдувала? Ну, они как бы, ну, я бы не сказал бы, что они там не заиграли. Ну, скажем, они не лидеры. Ну, да, не лидеры, ну, потому что там и конкуренция совсем другая, но все равно, то есть, Жека показывал все равно уровень там, в чемпионате. Да, за, на за не места. Согласен, ну то, мне тоже странно, он там сыграл матч, забил там, тоже в Барселоне, потом сыграл, забил там Реалу или отдал там Голливуху две, то есть, ну, реально возил. А он следующий матч может не играть. И ты не понимаешь, в чем, как, у нас, если ты там игру выдал, тебе будут ставить еще 3-4 игры, потому что знают, что ты можешь. И, ну, твой потенциал, то есть видят. А там... На каждую позицию есть по два человека и как бы не знаю, может они этим показывают, что есть конкуренция, чтобы каждый еще больше и больше работал, они любят роботоспособных. Либо нужно постоянно давать результат, то есть вот вот это непонятно. Че давал такого-нибудь хабари полиция? А, да, было дело. Часто? Нет, один раз было. Як. А я это было еще в Севастополе, а, так вышло, что было уже где-то 11 вечера я спешил домой, потому что... А, я не помню, я очень спешил домой, и город был вообще пустой. А там еще ж балки в основном такие постоянно, то есть вниз, вверх, вниз, вверх. Я как раз вот так вот еду вниз и набрал скорость где-то 100 или 110. И смотрю, они стоят, и думаю, я уже не останавливаюсь. И у меня вообще денег нет. Я поступил как честный гражданин ну, как пообещал. Я говорю, у меня денег нет. Вообще. Они говорят, я, не, я им говорю, я могу, я могу привезти. И они мне поверили на слово, что я просто сел, поехал домой, сделал свои дела, через полчаса приехал и дал им деньги, ты что пообещал, мужик. Ну, честно, муж все. Сколько это было? 200 гривен вроде, да, 200 гривен. Моника Белучич и Скарлетт Йоханссон. Моника Белуччи да ну она вообще в всегда так, да, да, ей уже 50 лет она выглядит. Она очень молодец в этом плане. Че? Найсильнейший футболист в истории футбола. Для тебя? Для меня, Месси. Чего? Да ну он, блин, сумасшедший какой-то, он, я не знаю. Он так спокойно выходит и играет. И просто вот ну, <как> там. Вот я играл, допустим, против Италии. Так, просто ближайший пример. Игроки тоже на топ уровне играют. Но против них нереально сложно играть. Ну, реально тяжело. Они это все так быстро на таком уровне делают. А мы если с ними же делает, это еще в два раза легче, чем они с нами это делают, там, допустим. И ты не понимаешь, как это все происходит. Как он так это все легко делает. Ну, реально, как все говорят, он не с той планеты, как будто. Сколько коштует батон? Батон в магазине. Батон, сейчас скажу, 8 гривен, 8-10 гривен. Нарезной может чуть подороже будет. <laughs> Ты в курсе цен. Да, ну, ну я как бы э, э, если там обращать на сцены, я там признаюсь, иногда не обращаю на, на сцены. То есть, ну вот я то, что я хочу брать, я возьму. Ну я могу себе позволить, почему нет? То есть, и то есть, если там выйдет счет полторы тысячи или две тысячи гривен, понятное дело, я его оплачу, я не выложу продукт какой-то, потому что я его захотел, я его купил. На будут такие продукты, какие, какие ты подвис, и думаешь, блин, ну, дуже дорого кошта, реально дорого. <laughs> вот ты просто сдувался от Именно если в супермаркете нет. Вот был на базаре, на столичном, перед Новым годом, на столичный рынок ездил, ну, и зашел там всякие морские там знаете, отдел морской, uh -huh. где всякая красная икра, черная икра, красная рыба, удивился, конечно, от цен. С какой известной в мире больше ты хотел бы выпить по и просто поговорить? Ну, конечно, с Месси бы хотелось, потому что ну, все видят, допустим, даже сравнивают Месси и там, Криштиану, что Криштиану такой популярный, медийная личность, можно сказать, он это все любит. А Месси больше такой, как тихий, спокойный, вот, мне бы хотелось посмотреть, но он в жизни такой же самый, вот как он тоже рассуждает, что он такой же тихий, спокойный. Что видно, он семьянин, то есть ему там ничего не надо, это все там гулянки и всякое такое. А машина, про которую ты мечтаешь? Ну мне очень нравилось с юношеских лет ну, вот красиво, именно так по красоте смотришь со стороны Бентли. Не знаю. Эстетично. Вот да, вот именно, ну, красота. Вот я у Марвелса видел, ну, блин, не знаю, мне так она нравится. Ну, не знаю, мне очень нравится Ауди, потому что у меня есть Ауди. Хотелось бы А7 себе, Ауди. Это был Александр Караваев. Саша, спасибо еще, Педвис. Я да вам спасибо.